Привет всем нашим и не нашим. В эфире очередной выпуск вечерней сказки. Эта сказка будет вторая из цикла «Помоги здоровью металлиста». И в этой сказке мы поговорим о такой проблеме, как кашель у курильщиков по утрам. Многие, наверное, имеют такую проблему, но оно и не удивительно. Что вы хотели? Вы в 90-х годах, трэш-металлисты, что говорили? У нас ведь сигарета со рта не должна никогда вываливаться. То есть мы должны жить с сигаретой. Хайер, слипшийся прямой, никогда не мытый. Так что водочка, сигареты, оно-то сказывается. Поэтому я попытаюсь, наверное, может, кому-то и помогу. Потому что на собственном опыте мне здорово помогло. Я поначалу, думал менять сигареты на какие-то другие. И литературу читал, чтобы курить разные сигареты, чтобы тогда тяга пропадает, там, или облегченный, или вот такое вот все. Как всегда, на утро просто кошмар, потому что, во-первых, ты не можешь откашляться. У тебя кашель такой удушающий. Прямо даже помню от какой-то марки сигарет, не от Бонда, по-моему, то я на утро, меня прямо вообще весь желудок наизнанку выворачивало. Настолько вот оно и на рвоту тянет, и все. И потом, когда ты закуриваешь первую сигарету, с утра, то не можешь вообще выплеваться даже. Там ты все время плюешься, оно лезет и лезет. А связано это с тем, что помимо того, организм ведь у нас как? Он же ночью очищается. А поскольку самое грязное место у человека это его рот, то вот представьте, за ночь выходит вся вот эта вот срань с легких, с желудка, все это накопление, и оно вот сюда вот подходит, и просто какая-то дичь. Это и болезни, и все на свете. Поэтому я всем настоятельно рекомендую металлистам, которым под полтос, у которых вот эти вот проблемы с удушьем, с вот этим вот по утрам не можешь откашляться, отплеваться. Наливаете стакан водички. Так, берете прополис. У меня собственный прополис 70-градусный, тут его уже остатки остались. И что вы делаете? Вы берете вот эту в простую водичку, набираете, не жмыхами, конечно, и ложечку или две набираете. Видите, он у вас получается вот такой вот мутный, то есть осадок пошел этот мутный. Вот это, мешать его не надо. Вот эту вот штучку каждое утро возьмите себе за правило. Просто-напросто берете и полощите, глотку. У вас примерно через минут, наверное, 5-10 кашля не будет. И у вас все, что если там у вас гланды больные, там, или вот это вот, что там у нас лимфоузлы, там, у кого ларингиты, там все это дело, просто это все дело очищается в идеале. Вы спокойненько позавтракали. Да, кстати, рекомендую, не курите на голодный желудок никогда. Неважно, сколько вы курите, хоть 3-4 пачки в день, но не курите на голодный желудок. Меньше будет язв. Так вот,
вот эту вот процедурку сделали, и все. А потом после завтрака чаек, кофеек, у кого что, сигаретку, и все. Вы, во-первых, не перестанете плеваться от слова совсем, перестанете кашлять. Вот. И дополнительно в этом есть фишка в том, что вы, когда уходя из дома, вот эту процедуру сделали, я вам даю гарантию 4 часа, даже при близком контакте с заболевшими вирусом людьми, вы вирусом не заболеете. Вот. Также вы можете проделывать то же самое, это будет даже лучше, если у кого есть настойка корня аира. Так само ложечку на это и вот так вот полощите. Вот. Там, мне кажется, любые настойки серьезных таких трав, и это можно то же самое делать. Вот. И вот просто маленькая процедура, она займет у вас 2-3 минуты каждое утро. Вы сделаете себе такой режим дня, оно должно просто войти в неотъемлемую часть вашей жизни. И все. Я считаю, что курите на здоровье, и ничего вам не будет. Вы себя будете намного лучше чувствовать. Вот. Потому что я знаю, многие из-за этой фигни вот тупо кидают курить. Вот. Я же никого не призываю там курить или не курить. Вот. Я просто хочу сказать, понимаете, вот, что курево у многих как, ну это как, допустим, вот у человека, ну, вот вырезали почку, может не совсем корректно, или он чем-то сильным переболел, у него какой-то орган не работает. Я ж не знаю, что человек умрет. Просто организм перестроится. У нас же энергосистема в организме такая, она подстраивается под что угодно. И организм перестроится и будет жить вот именно так. Без этого лет. То же самое и у курильщиков происходит. Вот. Организм к никотину привык, этому к алкалоиду табака. И все. Вот. И он так и живет и работает. Вот. Поэтому как бы тут может быть даже кто-то бросит курить, вот, а ему просто будет хуже. Кому-то лучше, а кому-то, возможно, будет хуже, потому что есть такие организмы, которые без никотина просто уже жить не смогут. Вот, в зависимости от стажа курения. Вот. Так что всем рекомендую. Лечитесь, чтобы не мучиться. Ну все, до следующих встреч.